Володимир та Олена Зеленські прибули до Нормандії. Там вони будуть відзначати візьмуть участь у відзначенні 80-річчя висадки союзників у Нормандії. Також там президент України має зустрітися із президентом Франції Мануалем Макроном, згодом із президентом Сполучених Штатів Америки Джозефом Байденом. І згодом за декілька днів під час засідання Великої Сімки знову ж таки повторно із президентом Сполучених Штатів Америки Джозефом Байденом. Далі що має? Мо на сьогодні з інформації, що стосується як переговорів, так і різноманітних меседжів, які передають, ну я би так сказала, президента Російської Федерації і президента Сполучених Штатів Америки. Президент Російської Федерації учора на прес-конференції сказав, що якщо західна зброя летітиме на Росію, він вважатиме, що проти них воюють ті країни, які дозволили Україні завдавати таких ударів, і сказав, що в такому випадку. Кремль залишає за собою право діяти дзеркально, і він заявив, що Росія посилюватиме свою ППО. Сьогодні виходить інформація, де Байден говорить, що Сполучені Штати Америки не даватимуть Україні право бити зброю, яка летить е, далі аніж 80 кілометрів. Тобто, хай се і ось територія там трішки далі за е, е, Харковим. Там Білгород, Курськ і так далі. тобто Цієї зброї ми не побачимо. Як ви оцінюєте з вашого огляду ось ці меседжі, які передають один одному президент е Росії, президент Сполучених Штатів Америки, і загалом е візити Володимира Олександровича до Нормандії і його розмови спочатку один раз із Байденом, потім за декілька днів знову ж таки повторно. Про що це як мінімум? А... Франция, это очень важно подчеркнуть, Франция позвала приглашение россиянам на нормандскую встречу. Это очень важно. И то, что россияне там не появятся, говорит о том, что практически поставлен крест на любых такого рода отношениях, да и будущих отношениях с Российской Федерацией, пока ею руководит эта клика, путинская клика было бы не комильфо, это как минимум большему количеству участников присутствовать с россиянами на одной площадке. Зеленский, естественно, будет представлять Украину, будут отстаивать украинские интересы. У Байдена свои интересы больше связаны с предвыборной гонкой. У него сейчас эти проблемы, потому он будет лавировать лавировать между интересантами и пытаться уйти от проблем, которые могут создать именно на выборах те же россияне или какие-то другие силы. Потому и мы будем иногда слышать от Байдена ну, контроверсивные заявления, то одно, то другое, на это не надо обращать внимания. Главное смотреть на то, чем мы работаем. Вот на данный момент мы работаем хаймерсами, ракетами М-31, действительно дальность 80 километров. Нам есть, у нас есть разрешение на работу, допустим, теми же скалпами Storm Shadow, Великобритания нам подтвердила эту возможность. Это значит 250 километров в глубину на российскую территорию. Там на этой глубине есть несколько аэродромов, уж точно большое количество военных объектов на эту ширину на эту глубину располагается по ширине всей границы, это около тысячи километров. Я думаю, после того, как начнем работать с Калками и с увидим и работу атакамцев по этой, по этой глубине. Может быть, без информационного сопровождения со стороны Белого дома. Но это логика войны, логика военных действий. Понятно, они не дойдут, атакамцы угу. до Москвы не достанут. А то, что Байден там, по крайней мере, обещал Путину по Москве, атакамцы действительно не долетят. А вот работать, я думаю, мы и дальше будем. Но у Байдена сейчас, конечно, очень тяжелое, тяжелое положение в том, что он, ему, ему надо выбирать между предвыборной кампанией и непосредственными действиями. Поэтому не будем мы из, от него уже ждать чего-то там сверхъестественного. И не надо считать его высказывания там предательством, по крайней мере, Украины. Нет. А вот уже непосредственно в результате двух встреч Зеленского и Байдена будут некоторые моменты решены, скорее всего, связаны именно, во-первых, с военными действиями, и, во-вторых, то, что сейчас очень важно и очень нужно, это система противовоздушной обороны и вооружение для этих систем.